Завершающий этап ремонта – это послестроительная уборка. И это достаточно сложная и трудоемкая работа. Это не просто пыль и мусор, это следы затирки, пены, шпаклевки и другие трудновыводимые пятна. Справиться с ними непрофессиональными средствами практически невозможно, а неправильно подобранные средства или грубые методы могут повредить элементы вашего интерьера. А ведь еще необходимо мощное профессиональное оборудование, чтобы справиться с такими загрязнениями. Ну а самое ценное – это ваше время. Вместо того, чтобы тратить драгоценные дни на утомительную уборку, вы могли бы заняться обустройством, декором и, наконец, просто отдохнуть в своем обновленном пространстве. Команда Чисторитет – ваш надежный помощник.